Добре вечір прямому ефірі 34-го телеканалу. Програма погляд обласна лікарня Мечникова успішно впроваджує сучасні методи лікування. Плани амбіційні зробити цей медичний заклад найкращим в Україні. Як саме дізнаємося сьогодні від головного лікаря Сергія Роженка. Риженко Сергій Анатолійович. народився 1 вересня 1963 року у місті корсунь Шевченківській Черкаської області. Освіта вища у 1992 році закінчив Дніпропетровський медичний інститут. Спеціальність лікувальна справа кваліфікація – лікар-терапевт. З 1992 по 1994 рік лікар терапевт Дніпропетровської міської клінічної лікарні номер 15 з 1994 по 1995 рік лікар інспектору. Управління охорони здоров'я Дніпропетровського міськвиконкому з 1995 по 1999 рік головний лікар Дніпропетровської міської клінічної лікарні номер 7 з 1999 по 2010 рік головний державний санітарний лікар Дніпропетровської області, 2010-2011 рік, перший заступник міністра охорони здоров'я України, голова Державної санітарно-епідеміологічної служби України з вересня 2011 року. Головний лікар Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України, депутат Дніпропетровської обласної ради. Сергій Анатолійович в нашій студії якраз у вересні, ви вже рік, як на посаді головного лікаря обласної лікарні ім. Мечникова, як вважаєте, за цей рік медичний заклад змінився? Мені судити. Я головний врач такої крупної, і найважливішу оцінку повинні дати пацієнти, які у нас лікаться. Мені здається, що ми намагаємося кожен день улучшити нашу бонуці. Для меня это заметно. Хочу, чтобы это было заметно и для наших больных. Хочу, чтобы и условия пребывания, и аппаратура, и лечение для наших больных становились каждым днем все лучше и лучше. И все для этого делаю. Расскажите, пожалуйста, про масштабные проекты, которые реализуются в вашей лекарне. Мне очень нравится проект, который мы начали реализовывать. Это больница без боли. Это первый проект в стране при поддержке губернатора, который мы выполняем именно у нас. Именно в больнице Мещикова, когда каждый больной, который поступает с болью с приемного покоя, получает адекватную терапию и все манипуляции, и диагностические, и лечебные, он проводит, проходит в отсутствии боли. Наши врачи нацелены на то, чтобы те сложные больные, которые у нас, чувствовали себя комфортно, при самых тяжёлых заболеваниях. Э, будь яка людина, будь-який пацієнт, будь-якого статусу може скористатися цим проектом карнебезболю. Да. Да. Ми стараємося чи... Ми стараємося все це делать бесплатно. И в тех тяжёлых случаях, когда человек попадает в ДТП, когда сломано десятки рёбер, когда кости голени, бедра, таза. Это такие больные у нас каждый день. Мы им проводим это обезболивание бесплатно. независимо, это гастроскопия, колоноскопия, масса исследований, которые получают наши пациенты, мы стараемся обезболить. То есть таким чином вы облажаетесь до европейских стандартов? Я полагаю, что, вы знаете, и в Европе, и в Америке эта процедура очень дорогая, она стоит сотни, а иногда и тысячи долларов. Мы стараемся с помощью нашей власти делать эти процедуры бесплатно. Я понимаю, что все-таки это тянет бюджет. И часть медикаментов, которые можно было приобрести для лечения, скажем, более компактно больных, которые находятся в нашей больнице, мы тратим на обезболивание. Но издавна было прописано, что основная теория медицины – это борьба с болью. И мы стараемся эти постулаты потихонечку выполнять. И первый проект, который у нас родился в больнице, которым занимаются наши лучшие профессора – Він являються основополагаючим сьогодні для всієї країни, На місцім А ще я знаю про один проект. Це виїзд ваших фахівців у віддалені населені пункти. Маємо сюжет, як такі виїзди відбуваються. Єсть. Шоста як чуть Кирило Филимонович на цих лікарів чекав найбільше. Чоловік 10 років майже не чує. Його слуховий апарат уже заслабкий. без аудіометра ветерану не допомогти. А такого пристрою, як і Лора Сурдолога, у районі лікарні немає. Зараз ми обслідуємо, його, зробимо аудіометрію уточним стіпінь потери слуха. От і посліда підберем йому такою слуховою апарат, кодором буде все снішати. До нечастого для серечанки лікаря судинного хірурга потрапив інвалід війни Віктор Дмитрович. Після бойових поранень чоловіку з кожним роком усе важче ходити. Ехо війни, і внубити в ситуації, якби брать на персонне столу, може бути смисле і но помочь. Можна допомоги чекає кожен з ветеранів, хоч на хвороби жалітися і не люблять. Ця жінка із незвич. Ученым именам Ленина и Ванина пришла только тому, что до лікарів не довелось ехать аж у місто. Боже сохрани, это очень объемный процесс. Для меня это уже очень трудно. Ее не повезло в город, а специалисты сейчас нужны здесь, именно нужны для таких людей, как это. як моя бабушка. Усього виїзний прийом ветеранів протягом дня вели 15 спеціалістів. Усі вони члени Мечниковського молодіжного руху. По результатам сьогоднішнього осмотру ті пацієнти, яким необхідно да, обслідуватися у нас в лікарні, больниці, либо необхідна госпіталізація, їм будуть виписане направлення в больницю Мечникова, вони будуть прийняті в консультативній поліклініці в нього чередні. Лікарі кажуть, такі прийоми зробили традиційними. Цей уже десятий за рік провели разом із ветеранською організацією та обласним управлінням охорони здоров'я. Акцию назвали «Найкраща медична допомога нашим героям». И уже просмотрено более 300 человек. Сегодня запланировано посмотреть более 100 человек в Сарычанском районе. Уже 50 человек посмотрели наши молодые, но уже с опытом доктора. Мы не ставим целью, чтобы всех полностью осмотреть, но тех людей, которым необходимо оказать помощь здесь на месте. Котори требуються врачі, котри є больниці Мечникова. Протягом року Мечниковський молодіжний рух обіцяє виїжджати у найвіддаленіші райони області. Знову на них чекають і у Царичанському. А Кирилу Филимоновичу, схоже, вже допомогли. Ви слышите? слишите? Как вас зовут? Кирилл Филимонович. Нагадаю, ми працюємо прямому в ефірі. Наші телефони 740 1041, 740 10 42 та 740 10 43. обов'язково до розмови. Став, ставте ваші запитання. А скажіть, будь ласка, Сергій Анатолійович, як народилася ідея виїжджати от такими от бойовими бригадами у найвіддаленіші куточки нашої області? Змічниковське молодіжне движення. Це ви знаєте, от такий потенціальний. коллектив, который настроен делать великие дела. Молодые врачи, которые уже прошли определенную школу совместно с профессорами, в свое свободное время. Им никто это не оплачивает. Это выключено на энтузиазме, грунтуется? Да. Вот именно, что касается движения Мечниковского молодежного. Это люди, которые бросают свои семьи на день, выезжают в села, выезжают в дома-интернаты, для ветеранов Великой Отечественной войны. Выезжают в дома-интернаты для чернобыльцев, помогают домам чернобыльцев совместно и с комитетами ветеранскими. Я хочу отметить, что, конечно, такие люди, как Шевченко Станислав Николаевич, наши руководители ветеранской организации, они потенцируют это движение. И мы смотрим самых тяжелых больных из числа инвалидов Великой Отечественной войны. Інвалід назначаємо лікування, кому наказувати стаціонарну. Допомогу. І ми наверняка оберіжені, що ми делаємо праве дело, що ці люди не всі можуть, не всегда хочуть доїхати к нам. Ми приїжджаємо У Нас є к дзвіночок уже від глядачів. Давайте послухаємо запитання і повернемося до розмови. Добрий вечір. Задавайте ваше питання. Добрий вечер. Моя фамілія Ніколаєв В'ячеславович. Я хочу поблагодарить Сергія Туріса. Елену Андреевну Гаву. Значит, я участник боевых действий, инвалид армии, постоянно лечусь на базе пульмонологии. Любовь Михайловна Клеса меня знает с 1984 -го года, как по ранению комиссован был. Хорошо летит Сергей Александрович. И это первое. Второе, спасибо вам за помощь в проведении операции нашему афганцу. Я член Слава Верхнепровского района, афганца фамилия Демченко, так что спасибо вам. Дуже вам благодарю за позицию. Скажите, пожалуйста, вот таких вот вдячных пациентов там в глубинке сельской много? Конечно, конечно. Это люди, которые, знаете, иногда даже не верят в том, что такие профессора, как Лоскутов, как Дзяк, приезжают к ним. Они не могут поверить своим глазам, что перед ними стоят такие звезды, что люди, которые оперируют в Германии. Ну, ну, так, это да, с да, да, но они приезжают. Они вместе с молодыми специалистами приезжают туда, в глубинку, и в Царичанский, и в Апостоловский район, и в Межевской, и в Синельниковский, помогают ветеранам. Вы знаете, идеология у нас такая, что каждый ветеран – это герой. Вот мы поставили такой лозунг – каждому герою настоящая медицинская помощь. У нас даже такой баннер есть в больнице – и мы стараемся его придерживаться. Так мало осталось ветеранов. И надо делать все возможное, чтобы не смотреть на время, не смотреть на все эти неурядицы, которые есть сегодня. Максимально помогать этим людям. У нас есть еще один звоночек. Добрый вечер. Задавайте свои вопросы. Здравствуйте. Добрый вечер. Анна Григорьевна, Дети войны. Повторите, пожалуйста, делать ли у вас колоноскопию без боли? И куда обращаться? К кому? У нас есть заведующий отделением Ершова, Слана Юрьевна, великолепный специалист, который заведует отделением эндоскопии и совместно с нашими лучшими врачами-анестезиологами проводит эти процедуры. Я вас очень понимаю. Я хочу вам сказать, что это такой передовой шаг, о котором можно было еще пять лет назад мечтать. Такие процедуры, как гастроскопия, клоноскопия, бронхоскопия делать без боли, даже никто не мог представить. Сейчас мы их делаем. Не стесняйтесь, приходите. Обязательно проведем эту процедуру безболезненно, лишь бы не было противопоказаний сердечных, те, которые, к сожалению, иногда бывают у людей пожилых, и чтобы наркоз прошел хорошо. Это одна-две минуты наркоза. Они дают возможность человеку абсолютно не чувствовать проведение этих процедур. И он даже иногда только хороший, приятный сон. Больше нічого. Процедура проходить абсолютно безболезненно. Скажіть, будь ласка, ще про якісь технічні інновації, які дійсно для вас стали знаковими за останній рік. Власне, і за який кошт дуже багато, ми знаємо, з'явилося нового обладнання. За який кошт воно з'явилося? спонсори, це пожертви якісь, чи це допомога влади? Дуже багато людей хочуть помогать медицине абстрактно. Они говорят, вот мы болеем за больных, особенно это слышно зачастую от политика, вот мы за наше население, мы за тех, за других, за третьих, а помощи реально нет. Я хочу привести все-таки в пример нашу Днепропетровскую власть. Не надо болеть за всех, надо помочь одному, двум, пятерым, десятерым. Когда я пришел работать в больницу, у нас сразу состоялся разговор с губернатором, который сказал, сможешь сделать больницу лучше? Ну, значит, правильно попал. Не сможешь, извини. Но я тебе обещаю всячески помогать. Мы договорились, что в ближайшие несколько лет мы больницу модернизируем, что в больнице будут самые-самые новые технологии, которые позволят лечить больных самых сложных при инсультах, инфарктах миокарда за несколько дней, при переломах всевозможных. Этот проект, который сегодня уже работает в больнице без боли, чтобы человек не чувствовал этих диагностических процедур, лечебных процедур. И буквально спустя несколько месяцев, а мы торопились, губернатор пообещал, мы готовили помещение, боялись, что не успеем, потому что такой срок был поставлен, что те технические работы, которые надо было сделать ремонтные за несколько месяцев, ну не все бы наверняка успели. Просили всех, ну сделали. Поставили новый МРТ-аппарат, который стоит 25 миллионов. Что? Грин. Это большая сумма для бюджета. И мы понимаем, когда выделяются такие деньги, ну наверняка есть масса и других проблем, есть дороги. Есть социальная помощь и прочее, прочее, прочее. Этим Но... аппаратом зараз могут користуватися все без выключения? Все. Вот я хочу вам сказать, что в больнице Мечникова МРТ аппарат, томографы работают бесплатно. Хотя есть несколько аппаратов, которые стоят рядом с больницей, коммерческих рядом с больницей Мечников, которые за это берут деньги. Почему-то некоторые пациенты думают, что он принадлежит Мечникову. Те аппараты, которые стоят в больнице, где в девятиэтажном корпусе, они работают для наших больных, которые находятся у нас на лечениях, безоплатно. И мы стараемся всячески им оказывать помощь своевременную. Да, может, на какой-то компьютер надо и день подождать. Вот, кстати, ну, мать, да, кстати, вот одного из спиральных томографов, которые есть у нас в больнице, полетела трубка излучателя. Она стоит 600 тысяч гривен. Большущая сумма, но без этого томографа мы не можем определять в тяжелых состояниях степень поражения головного мозга. Именно этот томограф работает в таком экстремальном режиме, когда человек поступает в нашу больницу без сознания, и его надо проверить. Нельзя использовать МРТ, потому что у человека может быть кардиостимулятор, может быть сустав искусственный, может стоять пластина, и ее просто вырвет. Магниты очень мощные. Мне приятно, что после такого маленького звонка я позвонил губернатору, набрался смелости. Александр Юрьевич, надо спасать этих больных. Их поступают к нам десятки каждый день. Мы их не можем диагностировать и будем катать по городу, потому что лучших специалистов, чем у нас. Ну, в Днепропетровске, к сожалению, на сегодняшний день нет. Помогите. На следующий день мне приходит ответ с управления здраво здравоохранения. Ваша устная просьба рассмотрена. На ближайшей сессии будет рассматриваться вопрос о выделении 600 тысяч на трубку томографа. Вот это подход. Подход, который сегодня дает право немножечко раскрыться. Именно помочь этой категории, которой, к сожалению, уже никто, кроме врачей, кроме власти, помочь не может. Никто не может спасти этого бессознательного человека. Никто даже не может определить, почему он потерял сознание. И с помощью таких приборов, особенно при влиянии власти, я еще раз говорю, власть медицины имеет первостепенное значение, потому что без власти такая больница, как Мечнева, это как корабль без мотора, который не будет двигаться. Не ми говоримо про те, де дійсно влада допомогла, але, впевнений, є ще, ще багато проблем, з якими ви зіштовхуєтесь, і які потрібно вирішувати. Наприклад, престижність професії лікаря. Це проблема не обласної влади, зрозуміло, це проблема загальнонаціональна, тому що лікар, ми, ми дуже багато чуємо і знаємо, що це не дуже зараз високооплачувана робота, проте дуже відповідальна і, скажімо так, дуже важка. І часно знаємо, що лікарі опиняються і в зоні і в екологічного лиха, і в техногенних катастроф частіше та частіше швидше за навіть органи МНС, міліції тощо, але чи є адекватна оцінка, як ви вважаєте, держави діям лікарів, які жертвують собою, які також ідуть під завали, скажімо, під час вибухів. Ми бачили роботу медиків. Тобто є ще якісь недоопрацювання, які потрібно, на що потрібно звертати увагу владі. Понимаете, вот именно власть и медики это единое целое. И, конечно же, мы шли в медицину для того, чтобы получать только почетное звание и награды. И это все врачи понимают. Это наша работа спасать людей каждый день, каждую минуту. Я приводил пример вот недавно на нашей коллеги управления здравоохранения. Больница Мечникова всеми 42 отделениями стационарными оказывают медицинскую помощь. 24 часа в сутки и 365 дней в году. И никому мы сегодня не отказываем, если это больной профильный поступает к нам, мы не говорим, что извините, а может там где-то лучше. Да, поступил больной, мы ее максимально стараемся пролечить. Стараемся. Не всегда есть трудности. Есть трудности с медикаментозным обеспечением. Есть больные, которые требуют каких-то особенных препаратов. Но мы стараемся это делать. И Власть, власть обязательно замечает вот в нашей стране. Я дал список всех людей, которые работали во время взрыва, которые, несмотря ни на что, они оперировали, они доставали эти осколки, которые прошли в тело на несколько сантиметров, они ампутировали руку, они чистили глубокие раны. Это были такие кровопотеки которые, ну, наверное, каждый человек, проходящий, бы терял сознание. Но для врачей это ежедневная, постоянная работа. И Я знаю, я не то, что знаю, я на сто процентов убежден, что власть их обязательно отметит. То есть они еще ждут на свою награду. Я... У нас есть звоночек, давайте послушаем вопросы. Добрый вечер, задавайте свои вопросы. Добрый день. Добрый вечер. дают адреса в Москву, в Одессу. А чего у вас нельзя про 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 э протез? Дякую за вопрос. Офтальмологическая больница, она к сожалению сегодня не состоит, говорится, составе больницы Мечникова. Это их юрисдикция. То -то и, ну и обязательно нашему главному врачу больницы офтальмологической. Передам пожелание, чтобы именно у нас в Днепропетровске, я полагаю, что это небольшая цена этого протеза. Эти вопросы решались. Он очень внимательный доктор, и те сотни больных, которые получают, по сути, второй раз получают зрение, очень довольны лечением, которое проводится в Тропаревской больнице. Нас Обязательно еще... передам. У нас есть еще один звоночек. Добрый вечер. Задавайте свои вопросы. Даже Знаете, вот до настоящего времени, ну скажем, еще год назад мы старались принимать только больных из районов, скажем, сельских. Ну, работали как земская больница, и процент, скажем, городских больных был крайне маленький, до 20%. Сегодня мы открыли двери для городских, больниц, для городских больных, мы принимаем, и... У нас великолепное чернобыльское отделение, я понимаю, о чем говорят наши зрители. Великолепное чернобыльское отделение с хорошим питанием, с хорошим лечением. Я понимаю, что в исключительных я осознаю, что сегодня принять всех ну, просто тяжело, понимаете. Каждый день лежит у нас больше 1200 больных. И придержать койку даже тех, для тех людей, которые... Особенно нуждается сегодня наше. Не всегда получается. Реанимации перегружены. Но в исключительных случаях, особенно для чернобыльцев, для афганцев, для ветеранов войны, мы обязательно идем навстречу. У нас есть еще один звеночек. Добрый вечер, задавайте свои вопросы. Здравствуйте. Добрый вечер. Я хотел бы спросить, а вот повышение квалификации, допустим, не только на заведующей, а вот среднего персонала, допустим, вот оборудование, это хорошо? Вот. А вот именно знания повышать от среднего персонала, допустим, не только заведующие, а сейчас простые врачи, и молодежь именно, и персонал. Вот. Ну и что делать, вы говорите, про ветеринаров, а, допустим, для молодых, допустим, для молодежи, допустим, ну, что вот. вот. Дуже дякуємо. Великолепный вопрос. мы иногда, иногда начинаем, помогая больным, меньше уделять внимания персоналу. Да, вот для этого Совет профессоров больницы вы решил в первую очередь концентрировать вопросы на обучение наших специалистов. Вот сейчас проводятся и мы готовим большую телевидеоконференцию из городом Кривым Рогом, где каждый врач, который захочет проконсультировать у профессора, в режиме реального времени сможет по скайп-связи показать и больного, показать снимки, проконсультироваться, а потом этого больного направить к нам. Расскажите, пожалуйста, очень коротенько про профессорский склад, который может сегодня хизуватися, я не побоюсь этого слова, ну, я Докарния... в Про наших профессоров можно говорить целый вечер и, наверное, всего не скажешь. Вот я скажу пример сегодняшнего дня. Я прихожу на работу в 7 часов. И мне рассказывают, что Людмила Антоновна Дзяк заслуженный врач Человек, который является лауреатом государственных премий, уже посмотрел о самых тяжелых неврологических больных. Я, вы знаете, вот я ехал в лифте и думал, боже мой, женщина, в которой семья, в которой много хлопот, которая уже достигла такого уровня, о которой может мечтать, ну, самый великий Это профессор. Свято... Специалист цветового уровня. Да, но она приехала рано для того, чтобы посмотреть самых тяжелых больных. Я восхищаюсь нашими професорами, дай им Бог здоров'я, тому що благодаря їм больница Мечникова, как бы там комусь нравилось или не нравилось, це питання второй чи третий. Вона сьогодні на два порядка стоїть вище, чем любые інші больницы міністра. На жаль, наш ефірний час добігає кінця і дуже коротенько про плани на найближче майбутнє, скажімо, у вас, вашої лікарні та власне колектива, які ви очолюєте. Саме головний план. модернизации больницы я уверен что с помощью губернатора в ближайшие годы мы ее проведем что в наши больные не будут залеживаться ни в коем случае мы не будем делать с такой больницы достойной которая имеет почти 215 лет истории какой-то ход мы сделаем настоящую современную отвечающую всем требованиям и уровням больницу которые люди будут получать очень быструю, но очень качественную медицинскую помощь. Им не надо будет ездить за границу, им не надо будет получать консультации у наших братьев россиян в Москве. Они все смогут сделать у нас, в городе Днепропетровске, в Днепропетровской области, в больнице Мечникова. Да, да, вопрос очень важный. Сегодня наше население не может платить. И вот мне сказали, что вот какая-то Луганская областная больница заработала 12 миллионов гривен за счет... Я понимаю, что если брать за все, за каждое исследование, можно заработать и 100 миллионов. Но я уверен, что губернатор правильно поставил задачу, чтобы мы максимально, несмотря что есть и платные услуги, должны для наших граждан, для наших днепропетровчан оказывать медицинскую помощь как можно дешевле, как можно... Без денег, чтобы ті люди, которые прийшли к нам, могли получить, Не думаю, а скука б в дніх Дуже вам Дякую за розмову. Ефір програми Погляд вичерпана. Нагадую, що сьогодні ми говорили про впровадження сучасних методів діагностики та лікування в обласній клінічній лікарні в Німеччині, А з головним лікарем цього закладу Сергієм Роженко. Я з вами прощаюся, але попереду на нашому телеканалі багато цікавого, Тож не перемикайте, залишайтеся з 34 м